И всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы играем в Майнкрафт «Жизнь в лесу», третья часть, но не совсем, мы сначала начинаем. Но чтобы я не забрасывал части, я решил снимать по 13-14 минут видео. Или по 15. Извините, что я перестал снимать видео, 10 видео, 10 просмотров. Я зря ругаюсь на вас, поэтому извините. Мы начинаем. И да, почему я так долго не снимал видео? Потому что у меня не было памяти на телефоне. Вот я решил не забивать память и не снимать видео на YouTube. Но потом у меня очистилась память, я ее очистил. И у меня сейчас все нормально. И мы начинаем играть. Сделаем погромче. Так. Создать новый, создать игроковый мир. Название мира. Так. Жизнь в лесу. Все. Так, нормально создать. Создаем мир. В этом мире доступны достижения Xbox Live, но для их получения нужно войти в систему Xbox Live. Торгуйте селянами, чтобы добывать еду, инструменты и даже карты. Фантомы — это опасные мобы. Микс наборы. Включайте. Так. Я не понял. У меня здесь Друзья, у меня самопереключение почему-то идет обоев. Это новая версия, была старая. Ладно, ждем. Набор текстур меняет внешний вид блоков, предметов в меню. Играйте, попробуйте их. Все, друзья. Включайте мир, наборы для исследования, скины, текстуры и даже новую музыку. Ладно, посмотрим. Микс наборов. Это вот то же самое. 2 дня я буду стараться снимать видео. Сейчас я снимаю для вас аж 5 частей, там точно сниму сразу же. Потому что мне охота, мне сразу, чтобы у меня было все нормально. Так, надеюсь, я не возле деревни. Друзья, я возле дерева попал. Так. Опять Майнкрафт лагает. В принципе, что и всегда у меня Майнкрафт лагает. Сейчас, подождите, друзья. Так. Вам, наверное, не интересно смотреть, как мой телефон тупит, но я стараюсь, чтобы мой телефон не тупил. Так что лучше телефон все-таки все держит. И YouTube, и Майнкрафт, и все остальные игры, которые я играю. В данный момент я сейчас кружусь. И да, я сегодня еле как, если бы не чуть-чуть, я бы сейчас не сидел в этом телеке. Опа-на. Простите. Ладно. О, телефон перестал пичкать. Что может быть? Ладно, пойду барашка убью. Сейчас еще исчезнет. Мне этого не надо. Па-па-па-пам. Ля-ля-ля-ля-ля. Строитель. Бам-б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 ам.
Вот это вот. Ой, куда я попал? Эй-эй-эй, я тупик. Сам же меня знаешь. Я не люблю, когда телефон тупит. Тут новый деревья здесь. Видите, кстати, поменялись. Кроватку сделать. Этого барашка. Аля-ля-ля. Идем сюда. Я твою банашу убью. Все. Пам-пам-пам-пам-пам. Ладно, мы начинаем жизнь сначала. Как вы уже поняли, мне очень неохота здесь жить. Ладно, я сниму сразу, как я уже говорил, много частей. И чтобы много было подписок. Много было подписок. Вам, конечно, приятно, когда вы подписываетесь. Мне приятно, вам не сложно, как говорится. Ладно, что я говорю старым. Погнали копать. Алло, ай, ну лошадка. Давай. Раз, два, три. Там, наверное. Да уж. Как долго и мучительно. Друзья, я успею сегодня только сделать для вас домик, и мы продолжим четвертую часть, как я уже обещал. Так, как я начинаю ругаться на телефон, сразу работать начинает. Как это работает, не понимаю. Пам-пам-пам-пам-пам. Домик будет небольшой, где-то в такой длину. Здесь чуть-чуть так сделаю, здесь чуть-чуть так сделаю. Обогрев стен не будет работать. Какие обогрев стены, а? Ладно, так. Так, сделаем домик, и мы начинаем. Ой. Так.
я сразу сделал рыбацкую. Вот мне не повезло, что полы, то немножко вот такая, что вы не представите. Ладно, я опять в школе. Друзья, ругайте меня в комментариях. А потом сильно. Что я говорю постоянно в школе? Вот, телефон перестал тупить. Заметили? И там не раскрывай, пожалуйста. Хандайка, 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 бамбайрайка. Я сегодня какой-то ритмичный, друзья. Телефон тоже нормально работает. Не надо же. Парам-пам-пам. Пух. Так. Эй. Так, пока сделаю крышку. Крышку. Пам. Ладно. Пам-пам-пам. Пам-пам. Так, фолнить. Так. Тут что нам остается делать? Домик я построил. Домик неплохой. Да, ладно. Всем до свидания, подписчики моего канала. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, все делайте. Просмотры тоже молодцы. Все, до свидания, дорогие мои друзья.